glad you control me. Your touch so real, lips so holy. Starlight shining for me, burning so bright, I'll never look away. Oh, you pull me back, gravity into your light again, and I'm losing track. Every moment fades in the wind. No, I've never been so high. The way you look into my eyes, you know. Очень хорошая команда, наш противник, знаете, и конечно, что невозможно так легко выигрывать 6 партий подряд. Мы сегодня играли, думаю, очень хорошо, как и вчера. Я очень доволен, как мы играли эти две игры. Очень доволен, потому что и Петрини вернулась и показала, да, что она может играть. Питер, будем ехать с хорошим настроением и нормальным целым командой. Комплектным командой, да. По определенным моментам продолжилось то, что было вчера. Плюс добавились определенные внешние обстоятельства. О них говорить не будем. Все. Starry nights unending. I love to watch you shine. Первый за 7 месяцев, да, когда я вышла. Ну, было очень волнительно, но я рада, что все так закончилось с нашей победой. И поздравляю всех девочек и всю команду, и тренеров с этим. Петрини? Ну, физически она хорошо, но я сегодня, она мне сказала перед игрой, и вчера сказала, но сегодня 100% было уверено, что она может играть. Но я хотел, чтобы она еще этих пару дней до игры с Ленинградском Питеру, чтобы отдыхала и чтобы это плечо было 100% хорошо на этой игре. Но получилось так, что она была должна играть сегодня. Это женский волейбол, просто бывает. Не можешь забить. Они хорошо блокируют, хорошо доигровку делают, 3, 4, 5 или 7 раза подряд. Просто бывает. Редко, но бывает. И намного чаще, чем мужчины, конечно. Все супер, на самом деле. Готовы играть, помогать команде, выходить на любой мяч. И все замечательно. Команда тоже готова побеждать. Все хотят финал, все хотят золотых медалей. Я счастлива, потому что мы играем в команде и супер агрессивно, что это то, что нужно, ¿no? Para poder obtener estas victorias. Y estoy feliz porque el equipo nunca, incluso en momentos difíciles, nunca desistió. Y nada, siempre nos mantuvimos juntas y siempre jugando agresivo.